Добрый день. Это водное растение и называется оно сальвиния. Сальвиния относится к неприхотливым однолетним водным растениям. Представляет собой папоротник, плавающий на поверхности воды. Наибольшее распространение получила сальвиния плавающая. Ценится за декоративные округлые листья длиной около 1-2 см ярко-зеленого окраса. Листья прикреплены попарно к длинному стеблю. Растение хорошо растет в водоемах, прогревающихся до 20-30 градусов тепла. В теплой воде развивается быстрее. Жесткость воды не имеет значения. Одинаково хорошо развивается в жесткой и мягкой воде. Может прекрасно расти в водоемах с проточной, со стоячей водой, но не развивается в воде со щелочной реакцией. Сальвиния любит солнце, поэтому место, где планируется разведение растений, должно быть солнечным. Недостаток света отрицательно сказывается на состоянии растения. Листья мельчают и теряют свет. При выращивании в аквариумах требуется дополнительное освещение и регулярная замена воды. Для искусственного освещения используют люминесцентные лампы и фитолампы. Сальвиния не выносит морозов, но может размножаться спорами, тем самым обновляясь каждый год. При выращивании в водоемах растение зимой погибает, поэтому для сохранения вида осенью часть растений перемещают в аквариумы и содержат в комнатных условиях. При использовании ламп освещения главное правило – разместить лампы так, как некоторые лампы сильно сушат воздух, а сальвиния любит высокую влажность. Весной, когда прогреется вода, растения перемещают в водоем. Растения размножают делением стеблей и спорами. Стебли делят любое время года. Часть стеблей с несколькими листочками быстро дают корни при хорошем освещении и в воде, температура которой составляет 24 градуса тепла. Спорами сальвиния размножается самостоятельно. Осенью споры опадают и растение погибает. Споры остаются на дне водоема. Вызревшие споры весной прорастают и образуют новые растения. Использование. Растения часто используют для озеленения аквариумов и небольших искусственных водоемов. Хорошо сочетается с эйхорнией и пистией. Нашли себе где поживиться. Красиво. Всего доброго вам, дорогие друзья, и до свидания.